Телеграм-канал «Авторский взгляд» опубликовал аналитику по экономике Республики Саха за прошлый год. Такого разгрома мы еще не видели, пишут авторы. Объемы падения показывают все отрасли республики. Пищевая промышленность — снижение на 94,6%. Сократилось производство мяса и мясных полуфабрикатов, рыбы, колбасы, сливок, масла, хлеба, макарон, кондитерки и прочих. Больше чем на 50% снизилось производство одежды, текстильных и кожевенных изделий. Упало производство золотых изделий. Ювелирки за весь прошлый год произведено всего на 664,9 миллионов рублей при рекордных ценах на золото. Столько же республика изготавливала 7 лет назад, пишут авторы, за один только месяц. Падение отмечается в животноводстве. Скота и птицы на убой произвели меньше на 8,2%, молока на 2,8%, овощей и зерна на 8% меньше. Снизилось поголовье крупного рогатого скота, лошадей, оленей и свиней. В среднем на 4%. Снижение произошло в строительстве, грузообороте, электроэнергии, водоснабжении. Производство растет, как пишет телеграм-канал, только в сферах, занятых для нужд войны, по госзаказу. Авторы отмечают колоссальные убытки предприятий. В 3 раза выше, чем в 2023 году. Это 74,4 миллиарда рублей, а прибыль составила всего 318,7 миллиардов рублей. В туристической отрасли убыточными стала ровно половина всех гостиниц. В обрабатывающей промышленности 48,3% предприятий, в энергетике 39,1%, в транспорте и логистике 34,1%. На конец ноября прошлого года, по сравнению с 2023, суммарная задолженность предприятий республики выросла на 32,2%, а просроченная кредиторка подскочила в 2,5 раза. Как следствие, в депрессивных отраслях идет сокращение и числа занятых. Число рабочих мест сократилось более чем на 4%, а рабочие места занимают иностранцы. И это при том, что безработица на селе в 2,5 раза выше, чем в городе. Авторы отмечают, что рост зарплат в республике явно не соответствует инфляции. По данным официальной статистики, за январь-ноябрь 2024 года реальная начисленная заработная плата в среднем по республике выросла на 6,1%, тогда как в остальной России рост составил 8,7%. Всего в нескольких отраслях экономики средняя номинальная начисленная зарплата превышала среднереспубликанский уровень. Это добыча сырья, строительство, транспорт и финансы. Во всех остальных сферах экономики зарплата была ниже среднего уровня. И при таких показателях губернатор Айсен Николаев не стесняется рассказывать о якобы экономических успехах и победах республики.